Почему футбол самый популярный вид спорта? Ты можешь играть в бутсах за 300 баксов на идеальном поле, или же босиком во дворе. Главная причина величия этого спорта – доступность. Тебе не нужна ракетка, клюшка, кольцо, сетка или коньки. Все готово к игре. Все, что нужно для футбола – это мяч. Не обязательно даже обувь. Собрал друзей, поставил 2 камня, и вот тебе ворота. Можешь играть на стадионе, во дворе, на пляже или даже в узком переулке. Футбол доступен абсолютно всем, и для игры абсолютно ничего не нужно. Футбол легко объединяет людей разных возрастов, культур и социальных слоев. Играют как в фавелах, так и на газонах Лиги Чемпионов. Даже из беднейших дворов Бразилии выходят талантливые звезды, как Рональдиньо, Неймар, Рафинья. 82% людей в мире даже не знают правила баскетбола и хоккея, не говоря уже о более непонятных видах спорта. А футбол понятен даже новичкам. Нужно просто загнать мяч в ворота. Финал чемпионата мира – это самое популярное событие в мире. Последний финал, где рубилась Франция и Аргентина, посмотрело около 2 миллиардов человек, почти полнаселения мира. Ну и самый популярный человек на сегодняшний день тоже играет в футбол. Футбол – это больше не просто вид спорта, а целая культура, которая объединяет миллиарды людей по всему миру. Именно поэтому это величайший вид спорта.